Эй, там! Так что получается стан? Там получается то, что нужно. Там! Небо приподнимается или что ты там делаешь? То же самое нужно. Правильно. Сделай еще раз. Эй, там! Там, где ты доходишь до слова там то, что нужно. А эй, мимо кассы сейчас. Делай. Эй, там! Эй, там! Только там. Просто за счет открытия. Не пытаюсь увеличить ничего. Эй, там! На том берегу! Давай к нам! Еще раз. Сначала? Сначала. Сначала. Да. Чуть-чуть скруглое это сделай, как чтобы не было. На ё похоже. Эй, там! Все, теперь никуда не бежим, не суетимся, просто видим берег, знаем, где он, видеть его нельзя, видишь, ты сам разберешься. Там! На том берегу! Давай к нам! Прям за какую-то точку квадратную выбери какую-нибудь. Эй, там! Совсем не тянись, вот не клонись. Прям встаю и все. Только кончики пальцев играют. На них внимание, как будто ими цепляю, и ими теплыми такими могу утащить. Эй, там! На том берегу! Давай к нам! И еще раз. Эй, там! На том берегу! Давай к нам! Дальше. 33 корабля. Лавировали, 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 лавировали. Да не вылавировали, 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 лавировали. Да не вы. Да не вылавировали. Лавировали. Да не вылавировали. Лавировали. Лавировали. Тут нет, лавировали, это лавировали. Это правильно ты сделал. Лавировали, нормально. А потом смещается акцент. Да не вы, это же ударное. Да не вы лавировали. Вот тут уже нужно сделать не лавировали, а лавировали, потому что оно уже за ударом все. Да не вы лавировали. Сначала или только... Да не вылавировали. Да не вылавировали, да не вылавировали, да не вылавировали, да не вылавировали, да не вылавировали.
33 кастрюли. Бурлили, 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 бурлили. Не терпись так вначале. Садись. Прикасывай. Как крылышко. Как крылышко, как крылышко. Бурлит, и крылышко вот отсюда. Бурлит. Ага. Ну, до одной, до одной крылышко. Попробуй. Вот отсюда. Одно. Вот он крючок. Делаем. Бурлили, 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 бурлили. Бурлили, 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 бурлили. Вот видишь? 33 кастрюли. Бурлили, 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 бурлили. Плескали блёст. Кипели, кипали. Без плескали блёст. Нет, плескали в конце. Сперва бурлят, потом кипят, а потом уж через край. Они же закипели, а огонь никто не убирает, они стали плеваться этой Как водой. пельмени. Они потом пенятся и кипят. Ну да. Ну, те люди-то, которые кастрюлю-то видели, как раз наверное, подскажут. Знаешь, артист, когда ничего не знает, не видел, не понимает, он должен спросить у тех, кто в курсе хотя бы. Есть интернет. Так вот, такая лафа вообще. Взял и набрал Волгу, и на тебе. Миллион картинок валов. Кайфушки какие, скажи, да? Ну. Согласен. 33 кастрюли. Бурлили, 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 теперь выкипали, теперь выкипали, теперь выкипали, теперь выкипали, теперь. Нет. Если я бурливаю, то теперь выкипали больше движений. И начинай с маленького. Бурливаю, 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 бурливаю. Потом подышли. Кипели, выкипали, чтобы было па-пе. 33 кастрюли. Бурлили, бурлили. Маленькое движение, маленькое. Бурлили, Спинка тоже там. Бурлили. И выкипали, теперь выкипали, теперь выкипали, теперь выкипали, теперь Плескали! плескали, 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 плескали. Да не выкипели, да не выкипели, да не выкипели, да не выкипели. Да, выключили, все было хорошо. Вовремя выключили. Да. Обрадовались они? Да. Как я про это знаю? Да не выкипели. Ну, либо Вспомни про нас. Ну, фу, не надо играть, нужно у себя внутри сказать, что плескали краски, плескали, нервничали, думали, про нас забыли, бедняжки. Да не выкипели, да не выплескали, да не выплескали, да не выплескали, да не выкипели, да не выкипели, да не выкипели. Суд ставился. Городе, сделали дело на отлично. Ну, какое-то, как это называется, антропоморфное соответствие предмета и человека, чтобы мы сочувствовали этим кастрюлям, когда они выкипают, и понимали, что с ними все в порядке, и что они очень довольны своей великой ролью кормилец. Как угодно это, как угодно можно развивать. Но там же все хорошо с ними получилось. Еще что? Почему? Следующее еще есть одно? Да. Давай. Иван, болван, молоко болтал, выбалтывал, перебалтывал, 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 да не выболтал, да не выболтал, да не выболтал, да не выболтал. А что, а с вами-то что случилось? Не выболтал молоко. А теперь, ну как, это в тексте написано, а случилось-то что? В кастрюлях написано, да не выкипели. А случилось то, что подошли, их выключили, и все в порядке, а они горды собой. А с Ванькой что? С Ванякой
ж так же? Долго? Мурыжил только молоко. А что там могло-то? Ну сам подумай сейчас версию. Спящие бабы, версию. Все, я жду себя. А? Придумал. А делай, чтобы нам понятно было. Сейчас мы поймем или не поймем. Иван болван молоко болтал, выбалтывал, перебалтывал. Да не выболтал. Кто мимо проходил лучник и выстрелил ему в спину стрелой, что ли? Нет, молоко пролилось. Как там пролилось? С чего это? Как может Иван не выболтать молоко? Что может там произойти? Ну, когда болтаешь молоко, кастрюля с молоком, ты же кастрюля, она Откуда я знаю? просто. Кастрюля, бочка, чан. Откуда я Когда знаю? вот это вот делаешь, Бутылка. она может быть вот такой вот, а потом такая все закружилась, упала и все, вылилось молоко. А не выгнулось вверх, его благословил, а потом реально лучше стрель, и ты, да не вы. Нет, лучник в этой пьесе в действующих лицах не обозначен. Ванька почему-то в одно рыло не смог молоко взболтать. Ну, понятно. Либо слабак устал, либо бухал в процессе, либо еще какие-то варианты. Ну, А что такое слямзить? спит. Это то же самое, что стырить? Да? Чтобы до дома донести себе. Коммунизм. Ну не об этом речь. Речь о том, что не выболтал. Болтал. Да не выболтал. Или он фальшиво болтал. Как Брежнев. Ну, не знаю. Видно же, болтаешь, не болтаешь. Или так устал, что уснул, и мордой в это молоко. Молоко кипящее. Почему оно кипящее? Зачем его болтать? Обычное молоко. Сметану делают. И его же долго. Кого? Не знаю. Чтобы сметану делать, сметана масло. Чё? После сметаны масло. Ну я не знаю, как. Ну, зачем-то там молоть надо. Ты со сливками путаешь. Болтать. Да. Сливки, это сливки простые взбивают. Почему? Ну, нам не важно. Почему человек может не доделать любое другое дело? Да устал. Иван Болван на рояле играл, переигрывал, заигрывал, так и не выиграл. Чего он там не доделал? Не выиграл, ну, не доделал, так и не смог справиться. Почему не смог справиться? Устал? Упал? Да надоело. Не выболтал. Надоело. Да. Достали его с этим. Да, надоело. Тогда надо успеть там сыграть, что болтал. Блин, надоедать стало. Болтал. Выбалтывал. Перебалтывал. Да так и не выболтал. Ну, не знаю, как это сыграть надоело. Или он устал. Все. Да не выболтал. Не выболтал. Не знаю как. Ну, пробуй на дурака. Иван болван молоко болтал, Колени сюда еще, туда-сюда, вверх-вниз. Руки тут, и коленки ползают тоже. перебалтывал. Да не выболтал. Тогда нужно, значит, в этом перебалтывании дойти до... Перебалтывал. И сошел с ума. Да не выболтал. Вспомнил
Устал, уснул. Потому что решение о том, что надоело,